привет, дорогие друзья, с вами я, Слав Старик. Сегодня вышел новая авторская песня, которую я сам ее сочинил. Мне скинули этот бит. Кстати, спасибо тому, кто он мне скинул. И хочу передать привет Сашико Макарову из Каники Лайф, Артему Куликову, Аймори, также Ханмару Ирушку, Сергею Пивему, Александру Калашкову, Мамору Чибе, Елене Прекрасной, Виктории Гориновой, Кристи Баеву, моему тезке Слава Кул, Мюзикла, Сергей и всем остальным. Песня называется «Натали». Поехали! Я попал в битву и не знаю, что делать. Я кричал на помощь, и никто не слушал. Вдруг я слышу какой-то голос. Она подходит, помощь предлагает. Я говорю, справишься? Она говорит, да. Переставит с автомата, всех укладывает. Я говорю, спасибо, и спрашиваю, как тебя зовут. Она ухмыленно говорит, меня зовут Натали. Я влился в нее с первого взгляда и пошел за ней, она говорит, давай займемся моими делами. Я говорю, давай, приходим в бар, и мы пьем виски, текилу и маргариту. Она говорит, давай забудем любовь. И я спрашиваю, какую ты хочешь? Говорит она, что тебе как нравится. И мы направляемся к ней домой. Едем на полной скорости, мне кайфово. Ей кайфово, приезжаем мы домой. Ей кайфово, и мне кайфово. А она резко со мной сопротивляется. Ей уже это нравится. И она говорит, ты крутой мачо. Двухзвездный босс говорит, что есть дело. И я встаю к ней и говорю, а ты скоро ко мне вернешься? И она говорит, конечно вернусь. Уходит от меня, через неделю приходит вся кровь. И говорю с ней, что случилось? Она говорит, я тебя защищала, потому что тебя хотят убить. Я протираю раны и говорю, ты меня любишь? И она говорит, я тебя не только люблю, и я тебя обожаю, всю жизнь я живу с ней. Она работает моим телохранителем и спросит, как ее зовут. Я ей скажу, не связывайся с Натальей.